При кладке каминов под расшивку нужно внимательно относиться к горизонтальности положенных кирпичей. Если под отделку это не так критично, то под расшивку надо следить за этим. И также надо следить за тем, чтобы стенки не мазались раствором, чтобы потом меньше тратить времени на их очистку. Чтобы шов был полным, нужно раствора класть немного с излишком, чтобы потом при осаживании кирпича раствор вылез и его можно было срезать. Осаживаем при помощи резиновой киянки. Здесь пролет большой, поэтому натянули шнур между крайними кирпичами. Если пролет небольшой, то пользуемся уровнем для прямолинейности стен. Здесь видите дровницу. Чтобы она не пачкалась, положили картон, чтобы раствор падал на картон, его легче было потом убрать. Вот. Вертикальные и горизонтальные швы проверяем по уровню. Дверку лучше закрыть, чтобы не замазать ее раствором. Приклеиваем скотчем, целлофан или бумагу. Расшиваем швы примерно минут через 20-40 после того, как кирпич положен, чтобы раствор немножко подсох, ну или впитал воду, и чтобы вода ушла из раствора маленько в кирпич, чтобы он не был жидким. Кладку ведем с перевязкой швов обязательно. Здесь видно дымоход. На первом этаже там печь. Это идет дымоход от печи на первом этаже. А здесь на второй этаж, здесь будет камин. Топка камина будет с огнеупорного кирпича.
сначала периметр, а топку потом выкладываем уже внутри. Ну, здесь видно, как устанавливается топочная дверка. Ну вот камин здесь уже готов.